Всем привет! Представляем вашему вниманию абсолютную новиночку, произведенная заводом Березка. Это печь-камин Blackstone. Огромная шикарная панорама, шикарный вид огня, режим длительного горения, режим дожига. Мне заходит не только как монтажнику, а заходит, скажем, наверное, больше как потребителю, да, как человеку, который склонен рассматривать печь-камин для приобретения. Мне прикольно то, что там очень емкая чугунная футировка. Не шамотным кирпичиком, который крошится, не дай бог там вермикулитовыми плитами, блин, да. Там офигенный толстый чугун. Я примерно так на вес заценил, сколько весит футировка. Она где-то килограмм под 60, наверное. Как я ее сюда вставлял, это надо было видеть, да. Соответственно, футировка выполняет и роль защиты стенок топки, и опять также роль теплоаккумулятора. По монтажу к данному изделию претензий нет вообще никаких. В принципе, все стандартное. Единственное, что на патрубок дымохода 150-й дымоход фермовский одевается только мамой. Не забываем приобретать адаптер котла. Ну, это как бы эта информация больше для монтажников и для продавцов, кто собирает комплекты дымохода людям в магазинах. Теперь более подробно о том, что было здесь сделано. На черновом полу вот сделано защитное основание под печь, фольгированный базальт, плита минерит, плитка керамогранит. Выполнена термозащита по стене, прилегающей к камину. Термозащита выполнена, основание термозащиты, профиль под гипсокартон 60×27. Вовнутрь профиля набит базальтовый утеплитель, фольгированный базальт, швы проклеены. Та же самая плита минерит и последующая отделка плиткой керамогранит. Проходной узел дымохода выполнен из плиты Скамотек. Плита уложена в 2 слоя с прокладкой из суперсилики и стандартная забивка базальтовой ваты. Напоминаю, неплотная забивка. Дымоход уличный, дымоход компании Ferrum серии Black, интерьерная серия. Отдельно хотел бы заметить, что почему-то Ferrum не красит уличные элементы, такие как тройники и колени. То есть в этом случае мне это пришлось сделать самому, использовать краску, термостойку и самому это все перекрашивать. Так, ну вот к нам присоединился Илья, глава семейства, хозяин дома. Теперь уже хозяин этой печи-камина замечательный. Значит, я что желаю со своей стороны, чтобы печь-камин служила долго, хорошо и добротно. Чтобы кроме положительных радостных эмоций она больше ничего другого не вызывала, никаких проблем не доставляла. Да, спасибо, все на высшем уровне сегодня. Да, а теперь самое главное, за хорошим качественным дымоходом, за хорошей качественной печью приходите к нам. Компания Sauna Design. Я Артем.